Ми замітили, що е, почастішали випадки повернення автотранспорту за винагороду. Відповідно, потерпіла сторона, е, зверталась в деяких випадках про, заявою про те, що вона не бажає, щоб ми проводили подальше розслідування з зв'язку з тим, що автотранспорт був знайдений, повернутий там чи інші якісь такі незрозумілі для слідства підстави. Е, проведеними заходами було встановлено, що цим займається професійна група. Жителів міста Києва, Київщини та Львівщини, в склад якої входили, ми зразу побачили бувші працівники міліції чи поліції. І ми вважали про те, що в склад даної групи можуть входити діючі працівники правоохоронних органів, тобто поліції. Враховуючи це, працівники внутрішньої безпеки. Включили в цю роботу з першого дня і сьогодні ми маємо успіх сьогодні ранком, в 6-1 ранку було проведено майже, 40, не майже 42 обшуки громадян, помешкань громадян, або в їх за місцем постійного проживання, або тимчасового. І от ми затримали на сьогоднішній день 5 чоловік із даної злочинної групи. Учитывая, что с коррупционными жестками в правоохранительных органах. Нам удалось получить информацию, детально ее подработать и выйти на преступную группу, которую возглавлял, организовал бывший курсант Академии МВД, который так и не стал офицером. Он был выгнан из Академии за совершение преступлений, связанных с незаконным хранением наркотиков но, продолжавший свою активную деятельность уже в преступной среде, имея друзей, одногруппников, однокурсников, которые стали успешными полицейскими, стали сотрудниками других правоохранительных органов, организатор, имея близкие контакты с правоохранителями, с коммерсантами, с бизнесменами, с политиками, спортсменами, постепенно их нарабатывая обзавелся авторитетом и обзавелся таким, как бы, статусом о том, что он имеет связи в преступном мире, в блатном, и может оказывать какое-либо содействие в поиске украденных вещей или автомобилей. И постепенно, постепенно набирал клиентскую базу. Суть заключалась в следующем, что он подобрал к себе ранее судимых гражданских лиц, которые уже проходили как участники, организаторы преступных групп, связанные с угонами. Он обеспечивал их дорогостоящей специальной техникой современной, которая позволяла запускать дистанционно в короткие сроки элитные автомобили. Эти преступные группы были поделены на категории. Это была группа, связанная с Toyota, группа Lexus, группа автомобилей, связанная с Mercedes, а также Range Rover и BMW. Каждая группа действовала автономно и замыкалась на него. Он определял людей, потенциальных собственников автомобилей, заводе, в которыми, он понимал, что они сразу же обратятся к нему с просьбой о поиске и возврате автомобиля. Потерпевшие входили либо в личный круг организатора его общения, либо были кругом общения его друзей и знакомых, предполагая, что рано или поздно все равно к нему обратятся. Раздавали списки, по этим спискам по этим спискам преступники выезжали в город Киев, либо в другие регионы, где посещали ночные клубы популярные, торговые центры, места сбора популярные для молодежи, кинотеатры. Там выявляли необходимые автомобили из списка потенциальных жертв. Нам удалось зафиксировать в онлайн-режиме угоны автотранспорта, попытки угонов неудачные. Нам удалось зафиксировать места хранения этих автомобилей временные, до момента возврата, а также нам удалось зафиксировать сами случаи возврата. Я думаю, что 90% автомобилей, возвращенных и угнанных по Украине, я имею в виду элитных, осуществлялись с поддержкой и при организации именно тех преступников, о которых, мы сегодня, о которых мы сегодня говорим. Мы точно объективно знаем о большом количестве потерпевших, которые не обратились в органы полиции и сами за считанные часы, а иногда за сутки возвращали эти автомобили, используя контакты с нашими подозреваемые. Все, кто воспользовался этими услугами отдал 20-50 тысяч долларов, вернул свою, как говорят, ласточку домой и считает, что эти люди спасли ему репутацию и имидж, это не так. Он был записан в список потерпевших, в их понимании является терпилой, с них получили и эти люди наслаждались жизнью, используя свои навыки, возможности и коррупционные связи в правоохранительной системе. Так, для примера вам расскажу, что угонщики использовали престижные автомобили я назову марки, думаю, не раскрою тайны следствия. Это Porsche Cayenne, Range Rover, Volkswagen, Honda, Mercedes. Это как рабочие автомобили. В личном пользовании имели последние модели Mercedes, 223 кузова, это 16-х годов. 17-х годов автомобили Audi, Lexus, Range Rover. Имели большое количество ценностей и как материальных, движимое и недвижимое имущество приобреталось, отдыхали в престижных курортах, носили брендовые вещи, покупали, по нашей информации, пока не проверено, недвижимость за границей. Поэтому просил бы тех потерпевших, э, тех лиц, у которых были совершены угоны, они не обратились, а возвратили используя такую коррупционную схему, обратиться к нам, дать показания, и э, потенциально они будут иметь право в рамках гражданского иска претендовать на возмещение убытков, причиненных этой преступной группой.